Привет, дорогие друзья! Сегодня продолжаем находиться на свежем воздухе. Немножко у нас тут работает костер по уничтожению прошлогодней травы. Ну, сегодня полегче стало с ветром, правда, чуть-чуть похолодало, и у меня возникла такая проблема интересная. Опять виной всему коронавирус. Надеюсь, у меня его нет, но тем не менее такой слегка сухой кашель и небольшая температура. Видимо, где-то меня немножко продуло. Ну, а раз продуло, значит, необходимо лечиться. А раз необходимо лечиться, то значит необходимо обращаться к врачам. Но если я завтра, когда мы отсюда уедем в город, обращусь к врачам, расскажу о своих симптомах. Первое, что меня сделают, это изолируют от общества и начнут проверять, скорее всего, на коронавирус. Поскольку это занятие очень не быстрое, то я так думаю, что на химию на следующую я не попадаю. То есть то, что это коронавирус, это, скорее всего, вряд ли. Но химию пропускать- это довольно-таки, опасно. Ну, то есть, как бы, выходить из регламента химиотерапии вообще нежелательно, а тем более по такой надуманной причине, как то ли вирус, то ли не вирус. Вот, поэтому сейчас я всерьез задумался, о том, как мне завтра себя вести. Может быть, просто уже, пройдет этот кашель, пройдет, эта немножко осиплость голоса и наладится все само собой. Вот. А может быть, если вдруг нет, то придется каким-то образом с врачами общаться, искать какой-то компромисс, потому что сейчас заявить о простуде, это все равно, что подписать себе сразу диагноз коронавирусная инфекция, даже если это не она. Потом-то ее как бы отменят, эту инфекцию из диагноза. Но химию я уже не нагоню снова. Вот такая вот чертовщина с этим коронавирусом, будь он не ладен. Вот. Ну ладно, надеюсь, к завтрашнему дню с горлом будет получше. Вот. И как-то, может быть, оно само по себе рассосется. Посмотрим. Ну ладно, сегодня у нас еще есть целый день на то, чтобы пообщаться с природой, вдохнуть побольше в легкие свежего воздуха, ну и набраться сил на следующую химиотерапию, на следующие, наверное, 2 недели, после чего снова очень постараюсь вырваться сюда, на дачу, для того, чтобы опять дышать свежим воздухом и оздоравливаться. Желаю вам также хорошего свежего воздуха, солнечных дней, доброго здоровья. Ну, пожалуй, и все. До завтра. Пока.